отъебал. Я просто... Меня пушат толпой, у меня 15 кп. Знаешь, что я делаю? Повесь там. Да, Да-да, блядь, нажми и поговори. Да, нажми и поговори, блядь. Вон я нахуй. Немножко зависая на подъездах, на лестничный клиент, как и просто ты мянет, моя. Глазами красными взглянешь на меня, и что подумая, кто я, ну да. Без тебя я оставив тропу позади себя, а знали, что я опустив себя, не жаль ни тебя. Можете? Просто догадайтесь, сейчас спокойно. Давай посидим, давай подымим, давай поговорим. На виражах, прижав себе чувства вины, я уходил от реальности в сны, братан. Давай посидим, давай подымим, давай поговорим. Я помню тот день, ночь, которой не смог тебе помочь, и под обманом мусоров вывозил их трёп и сказать тебе не мог. Я тысячу слов готов перевернуть, мой друг, чтобы в тебя проник этот ёбаный звук. И не вздумай говорить, что тебя не любил. Забыла подруга, но все стыло, и наши реки несли дым, и бетон пропитаны дороги забытые, тропы сбиты тем, кто сдвинул меня на пути к небесам. И я вернулся, чтоб просыпать твой сам. Потом любовь и обман, несли туманный негатив. День ото дня, город спит, и небо затянуто дымом. И все я считаю три и полетим. На виражах, ёбаный в рот, я прижав себе пересрал. чувства. Попал, я тоже попал. Парни, все, давайте, пока. Остаток слов и без эмоций. Остаток слов без эмоций, иду по городу. Моя кровь, Я... немножко зависая на подъезде. А что, нахуя вообще было? Глазами красными глядишь на меня, и что подумая, кто я? Без тебя я сами пробыл позади себя, а знали, что я меня и такова. Не стоит просто уйти. И не люблю. Чё за хуйня, блядь? Чё с ним? А ему вкусно, а ему вкусно. нормально, нормально.